Кроме того, что бизнес-содержанка Алена, Лоран, я немножко не понимаю, содержанка это проститутка, что ли, или что? Да упаси вас Господь. Светская дива, звезда ток-шоу, коллаборантка, блогер Алена Лоран, настоящее имя Елена Дюрцкая. Еще 8 лет назад она благодарила своих богатых спонсоров за новые губы, которые сама ласково называла пельмешками. Возможно, взрослый контингент, да, он меня чем-то недолюбливает, потому что, для них я банально... Не хочу называть это слово. Брюнетка не скрывала, что живет за счет своего любовника и увешала Киев бигбордами со спасибушечками за меховые пальто, автомобили, новую пару красных туфлей и наличные деньги. Нет, давай так сексуальнее, чтобы он точно ревновал. То, что ты без лифчика, это уже сексуально. После Евромайдана брюнетка пожаловалась, что для украинской элиты настали тяжелые времена и занялась черной магией. Мне подарил банкир квартиру, но потом через 2 года ему какая-то муха в голову укусила, он ее отобрал. В социальной сети Лоран за деньги отвечала на вопросы, которые волнуют ее подписчиков, и консультировала их о магическом влиянии, рассказывая о порче на сало. У меня от $5000 и выше, если девочка ко мне придет и, например, покажет фотку какого-то политика, условно говоря. Блогер Алена Лоран, настоящее имя Елена мужика Дюрцкая. из политики и делать курс каких-то работ. Пусть идет сама его клеит за 5. Мне это зачем надо в этом делать определенный курс. То есть такую работу я оценю уже от 50 до 100 тысяч долларов. Позже своими магическими талантами она пыталась отмазать новоиспеченного мужа от суда. В декабре 2020 года Дюрцкая преследовала следователя Киевско-Святошинского отдела полиции и запугивала правоохранителя черной магией, чтобы та приняла положительное решение по уголовному делу, в котором фигурировал ее супруг. Нет, ты ее не переквалифицируешь, ты ее снимешь, эту подозру. Признаешь, что ты тупая, да я подам на тебя в суд за то, что ты тронула моего мужа, и за то, что ты влезла в мою семью, в суде так, что мало тебе не покажется. Теперь скандальная брюнетка решила напомнить о себе другим способом – предательством родины. Блогер завела телеграм-аккаунт, где поменяла направление своего блога с гадания и магии на распространение российской пропаганды и фейков о ВСУ. Лоран информирует подписчиков, следуя темам кремлевских методичек. Например, что трагедия в Буче – постановка, и Украина сама себя бомбит. Этот нарратив, лишенный какой-либо логики, и стал одной из причин эмиграции блогерши. Свои мне кричали «пи***й на рашку», и я приняла решение, что да, именно это я и сделаю. Здесь меня не обидел ни один русский солдат. Меня, украинку, обижали ни за что только украинские мужчины и женщины, желавшие мне быть убитой и изнасилованной в Буче. Сейчас я вижу, что тексты про «убьем твою семью» не пустые слова, глядя, как ВСУ убивает семьи в Васильевке и обстреливает Сухопут из Запорожья. Также брюнетка решила, что Польша хочет отобрать у Украины часть территории. На такую мысль ее натолкнул покойный депутат Госдумы Владимир Жириновский. Армия Польши зайдет на Западную защищать. Но вспомним усопшего Жириновского. Он сказал, что «погодите, Россия сначала Сухопут заберет, а потом Польша заберет Западную, сказав, что это исторически ее земли. Вот и все. Вот и все. Смазку уже готовят». Лоран убеждает подписчиков, что колонию в Еленовке обстреляли украинские вооруженные силы. А видео страшных пыток российских солдат над украинским воином, где его лишают гениталий и убивают, считает заслуженными. Во многих пабликах выставили это как месть за педофилию. Впрочем, если за педофилию, то лично бы кастрировала. Мало того, брюнетка, которая до начала полномасштабного вторжения долго определялась, выкачать гиалуроновую кислоту из губ или увеличить их еще раз, теперь еще и стала экспертом в международной политике, а именно в отношениях Америки и Китая. Судя по всему, доступ к аккаунту Лоран имеют также сотрудники российских спецслужб или присылают необходимые для публикации материалы. Иначе как науке объяснить такую быструю эволюцию? Не буду вас дальше смущать своими голыми птичками. В нашу редакцию анонимно обратились жители Мелитополя, которые утверждают, что светская львица вернулась в родной город и распространяет русский мир. Угрожает людям с проукраинской позицией комендатурой и расправой. На одном из последних прямых эфиров мэра Ивана Федорова она была особенно активной. Муж, который тебя убьет и твою семью вырежет.
Но больше всего местных возмущает то, что Лоран, ведя открытую деятельность коллаборанта, продолжает получать выплаты от государства. Отелили с апреля. Хватит на 3 упаковки памперсов или 1 рабочий день всего штата нянь. Редакция программы «Freedom» отправила запрос в Службу безопасности Украины с информацией о деятельности Алены Лоран, а точнее Елены Дюрцкой. Теперь с богиней шопинга и ее правом на получение социальных выплат будут разбираться правоохранительные органы.